Всем привет! 15 минут 12. Я только расчехлился. Сейчас у меня легкий завтрак и буду выдвигаться. Я на пасеке. Угли есть, это хорошо. Ветерок с той стороны поддувает. Я хотел забор же делать, но так и не сделал. Хочу сейчас позакрывать им литки полностью. Грядут морозы, минус 15 до минус 20 ночью. И так будет пару недель. Надо вот полностью закрыть, но нафиг, у меня сетка дно, они не задохнутся. Я думаю, это в плюс. Потому что, ну прикиньте, задувать как будет в эту дырочку. Полдесятого. Сбил 100 полурамок, сбил 100 рамок, разобрал днище. То есть у меня теперь тут сетка будет крепиться. Сейчас хочу пойти побоксировать, а потом буду монтировать. Как обычно, ничего не успел. Еще в денек, а то и два. На улице, кстати, такой шлак. Гололед чистой воды. Циркулярочку бы занести. Без 15:11 я закончил. В конце еще 50 раз отжался, чтобы себя добить. Но чувствую, что мог бы еще. Как всегда, времени в обрез. 2 видоса смонтировал, пол-первого. Иду домой. Поставил будильник на 7, а на сегодня все. Пока.